Доброго времени суток всем! Сегодня будет довольно интересная и необычная тема, которую подсказал казус, произошедший с президентом Соединенных Штатов Америки Байденом. Он является официальным лицом большой страны, и его поведение и внешний вид служат примером для американцев. В его возрасте с его набором болезней довольно часто бывают ситуации, не соответствующие вышеописанному стандарту. Автор канала предлагает устройство для упрощения подъема президента в самолет. Использовать эскалатор неэффективно, так как он тяжелый и требует большое количество энергии для работы. Поэтому автор предлагает намного более простую и эффективную конструкцию. Ее надо изготовить из полимера, который является легким прочным материалом. Для утяжеления использовать два бака, расположенных в нижней части и заполненных водой. Сами баки используют материал, из которого делают корпуса надувных лодок. Это сделано для того, чтобы можно было проще транспортировать конструкцию. Подъемная площадка через цепные передачи и блоки соединена с двумя противовесами. Количество воды, находящееся в противовесе, является суммой чуть побольше веса поднимаемого груза. Для того, чтобы было проще транспортировать устройство, противовесы изготавливаются по тому же принципу, что и утяжелители. Цепи изготавливаются из того же материала, что и подъемник. В секциях устанавливаются постоянные магниты. Это нужно для того, чтобы синхронизировать правую и левую сторону площадки, а также сделать более мягким подъем. В верхней части подъемника находятся электромагниты, через которые проходит цепь. За счет разности потенциалов магнитного поля можно ускорять или замедлять движение цепей. По тому же самому принципу это устройство работает и при опускании, но в этом случае количество воды в противовесе будет немножко меньше веса груза. После того, как президент встанет на подъемную площадку, компьютер синхронизирует его вес и сольет воду с противовесов для уравновешения. После подъема президента на борт самолета вода будет слита, а конструкция разобрана и ее тоже погрузят в самолет. Данная разработка могла бы значительно упростить подъем на борт людей с ограниченными возможностями, особенно в необорудованных аэропортах мира. Спасибо за внимание.